Друзья, всем огромный привет! Вот такой кусок дуба. Сегодня мы с вами сделаем не просто очередной проект на ЧПУ. Это у нас будет готовое изделие, но и также макет для следующих работ. Так что давайте посмотрим видео. Вам всем приятного просмотра. Смотрите, доска вроде бы на первый взгляд ровная, но она имеет пузо. И здесь также аналогично. То есть у нас линеечка гуляет. Сейчас мы быстренько это на ЧПУшке отфрезеруем с двух сторон. И дальше уже будем делать готовое изделие. Заготовку нашу закрепил, выставил по осям. На выходе получаем вот такую вот дощечку. Сейчас будем черновую обработку делать. Задал программу и поехали. Как видим, черновую обработку сделал. Сейчас ставим морковку, фрезу, и будем делать уже чистовую обработку. Как думаете, что это такое у нас? Итак, друзья, имеем вот такую вот с вами красоту. Детализация, конечно, просто сказка. Смотрите, звездочки, все. Причем это не самая маленькая фреза у меня. Но есть еще меньше, была бы еще четче. Сейчас возьмем с вами тунговое масло и покроем. Наносить буду при помощи ветоши. Наносить буду несколько слоев, чтобы она хорошо пропиталась и полимеризовалась. Скажите четко. Друзья, за кадром сделал опалубку по сантиметру с каждой стороны, больше, чем наше изделие. Опалубка простая, это у меня плитка, использовал скотч, также у меня ламинат используется и также скотч. Все это посажено на вот такой, на термопистолет, все это сидит. Нанес герметика, чтобы нашу заготовку плотно прижать и чтобы под нее потом ничего не подтекло. На тыльную сторону нанес разделитель. Сейчас мы нашу заготовочку будем аккуратненько укладывать на ее место. И оставим, чтобы наш герметик застыл. Теперь покрываю разделителем. Ну а дальше будем работать с силиконом. Это вот для молдов. Так, в комплекте был катализатор. И теперь на маленьких оборотах буду при помощи шуруповерта перемешивать. Ну и начну потихоньку выливать. Смотрите-ка. Слушайте, ну шикарно. Все получилось, несмотря на то, что я боялся. Теперь осталось попробовать сделать заливочку. Приехал гипс, у меня он скульптурный, профессиональный. Теперь будем разводить в соотношении 1 часть воды, 2 части гипса.
И оставляем нашу заготовку теперь на 2 часа. Попробуем вытащим нашу заготовку. Смотрите, как она шикарно вытаскивается. Красота, ребят. Решил немножко попробовать перламутровой краской акриловой покрыть. Но это я не художник, надо пробовать, да, как бы. Она, может, особо не видно будет, но как раз вот перламутр будет переливаться. Получается, сейчас это вот так вот выглядит, то есть у нас такие переливчики есть, на камеру это не передается. Ну а я же сделал не одну штучку, а сделал несколько. Следующим попробуем эмалью универсальную металликом покрасить. Третий вариант сейчас покроем в черный цвет. И также решено было скрыть лаком акриловым. Друзья, но по итогу из куска дуба мы сделали с вами вот такой вот макет. То есть это готовое изделие, и получился у нас по нему макет. Это ангел-хранитель с детьми. Вот, выглядит шикарно. По нему мы уже сделали силиконовый молд многоразовый. И из многоразового молда уже отлили 3 ангела-хранителя с детьми. То есть получилась шикарная работа. На самом деле мне очень понравилось. Какая вам из этих 3 больше нравится? Мне почему-то больше к сердцу вот черный с золотой патиной. Не знаю почему, но вот мне кажется, что это больше как-то смотрится. Хотя они тоже все красивые. Это здесь золотым оттеночком тоже, золотой патиной. Тоже интересно смотрится. Здесь мы наоборот просто покрыли таким золотым и немножко сделали потертости. Вы же напишите в комментариях, какая вам больше понравилась. И понравился ли данный ролик вообще. Если был ролик интересен и полезен, обязательно ставьте палец вверх, пишите ваше мнение. Ну а вам же я желаю всем крепкого здоровья. До новых встреч. Пока-пока.